А тепер проговоримо про волонтерські будні і про волонтерські перспективи в співпраці з Міністерством оборони. У нас в гостях Давид Арахамія, волонтер, і який, власне, я так тепер розумію, буде представляти раду волонтерів при, Міністр... при міністрі оборони. Так, я правильно кажу, пан Давид, добрий вечір? добрий вечір. Я не ошибся ни в чем, потому что я от из ваших интервью, из ваших дописів в социальных мережах, е, власне, разумею для себя, про что йдеться. Это будет Рада волонтеров, так? Да, все правильно. Это такой, скажем так, какой-то объединяющий элемент. После долгих и настойчивых стучаний во все двери, которые мы могли, скажем так, использовать и при администрации президента, и при Генштабе, и при Министерстве обороны, это плод, скажем так, таких довольно я бы сказал, э, настойчивых усилий по поводу того, что давайте, наконец, не замещать друг друга, а дополнять друг друга, министр принял волевое решение создать Раду волонтеров при Министерстве обороны и дать ей полный карт-бланш по поводу ее действий. А таким чином, так что эта Рада будет создана, я так понимаю, что вы ее в виду, или еще нет э, каких-то данных э, певных про... Те, хто буде учебником цієї ради? Ви знаєте, здесь, как бы, наверное, трудно говорить о том, кто будет непосредственно руководить. Здесь, как такового руководства, меня назначили координатором. Mm -hmm. Что это значит координатор? Это просто моя задача по сути, модерировать да, вот эти вот дискуссии и усилия волонтеров. Мы хотим. особенно в преддверии выборов, показать пример реального демократического процесса, как это должно происходить. И мы сейчас на первом этапе создаем реестр волонтеров для того, чтобы туда попали, скажем так, все, кто желают. И затем проведем такой прямой выборный процесс в те рабочие группы, экспертные, которые будут созданы при этом совете. Ну, когда я говорю так, будут в будущем времени, все это будет происходить в течение двух-трех дней, потому что вы знаете, что сегодня ситуация в армии такова, что у нас нет, как вот у политиков, месяц, два, три там готовится к этому и так далее. Все будет закончено к концу следующей недели. Яка головна задача цієї ради? Тобто е, наскільки знаєш, що раніше волонтери досить часто мали конфлікти вони непорозуміння із керівництвом. І були там скандали. Навіть не будемо вже та людина покаялася, тому вже не будемо згадувати. Але були якісь скандали, непорозуміння, волонтери робили свою роботу. Міноборони значно складніше реагували на ситуацію. Тепер, ось при цій раді, волонтери фактично будуть узгоджувати краще свою діяльність з міністерством оборони. Чи можливо і гроші якісь на волонтерську діяльність будуть теж виділені вже державою? Ну або він навірно ну, в обох напрямках буде йти роб. Работа. В принципе, на сегодня мы уже согласовали так первичный план работы. Первое и очень важное ⁇ это подготовка к зиме. Вы знаете, что это, наверное, сегодня проблема номер один. И волонтеры, как люди, которые в первую очередь откликаются и имеют прямую связь с бойцами, начали уже все говорить о том, что давайте готовиться к зиме, давайте покупать термобелье, теплые вещи, печки там и так далее. Минобороны, в свою очередь, тоже делают подобные же усилия, но однако в, рамках, в тех рамках, которые им позволяют это делать законодательство. И для для того, чтобы сегодня уже не тратить и так уменьшившийся поток народных пожертвований, а вы знаете, после подписания перемирия по разным оценкам наблюдается падение пожертвований от там, двух до четырех раз. И поэтому сегодня очень важно, скажем так, повысить эффективность использования этих средств. Поэтому мы приняли решение как раз очень ну, своевременно, это в первую очередь запараллелить наши процессы, если мы знаем, что зимнюю форму Минобороны будет поставлять, и мы знаем какую зимнюю форму, и, какая, из, чего, и ну, из чего она будет укомплектована, будут ли спальные мешки, будут ли теплые вещи, и будут ли буржуйки, то мы это просто перестаем покупать, и те деньги, которые мы собрали, мы тратим на дополнительные вещи, которые они не собираются покупать. Таким образом, достигается именно действительно какой-то симбиоз поставок. Вторая очень важная часть ⁇ это контроль логистики. Многие люди, ну вот, в принципе, я уже занимаюсь волонтерской деятельностью с марта, недопонимал роль Министерства обороны. На самом деле, Министерство обороны... Это не генштаб, есть генштаб, есть Министерство обороны. И роль Министерства ⁇ взять у генштаба список того, что нужно купить, пойти в Минфин, взять деньги под это, провести тендеры, тоже очень сложная, кстати, и длинная процедура, купить и передать в генштаб. И дальше, когда вот непосредственно доставка до конечного пользователя, до бойца, это прерогатива генштаба. И здесь у нас, к сожалению, там много секретной информации, допуск государственной тайны и так далее. Здесь у нас большие проблемы. Однако в этом ключе, как бы вот в этом направлении тоже ведутся работы и уже есть очень большие сдвиги. Мы хотим все-таки сделать... Процедуру контролю, от як з грузами да на новой почті ви відправляєте посилку, і ви видите, що з ним происходит, и і когда коли его получил. Вот точно такую же систему ми пытаемся построить, щоб волонтери могли отследить всю допомогу, в тому числі і закупки міноборони, і в тому числі і волонтерські закупки скільки ласкатустан запитання до вас сьогодні. таку ініціативу я не пам'ятаю точно з якого регіону мешканці. Але вони звернулися до президента з тим, щоб він надав статус учасників бойових дій, саме волонтерам. Як ви до цього і чи заслуговують люди на те, щоб мати статус після того, як вони побували в зоні АТО неодноразово? Я, наверное, против этого. В первую очередь против, зная, в каком плохом положении находится экономика нашей страны. Вы же знаете, статус всегда влечет за собой бюджетные ну, кошты. И зачастую мы это видели там с с участниками Чернобыльской, АЭС, там было много манипуляций и там и так далее. Как это вызовет просто какую-то, скажем так, волну псевдоволонтеров? Это вызовет? Я, я считаю, что волонтеры не для этого занимались этой деятельностью. Им не нужны никакие статусы, награды и медали. То есть все. Будуть очень обрадованы. Самым большим подарком от президента это будет окончание этой войны. Естественно, наша победа. Ну, а ви продовжуватимете і надалі критикувати голоте, якщо буде за що. Чи іншого чи Міноборони? Однозначно. Причому я так скажу вам, что сегодня у нас была такая доволі острайный розговор. Чтобы... Потому что многие уже начали воспринимать, что это такая попытка, скажем так, купить. волонтеров, чтобы они перестали критиковать. На самом деле это совершенно не так, это я хочу и волонтеров заверить, и людей, которые нам доверяют. Это попытка как раз все-таки оптимизировать работу, и если мы увидим, что эта попытка была псевдо, это был какой-то политический шаг, то не сдобровать ни одному министру.